Угроза сухопутного российского вторжения на материковую территорию Украины высока, как никогда. Москва играет мышцами и стягивает лучшие части границы. Новейшие танки, самолеты, самоходное орудие – все это накапливается в приграничных с Украиной районах. И нового оружия у России в разы больше, чем у Украины, пока больше. Да и не особо важны эти танки, самолеты и артсистемы. С их помощью можно легко проломить классическую оборону классической же армии. Хватить на какое-либо время кусок территории. Старое пословие согласит: на штыки можно опираться, но на штыках нельзя сидеть. Введя в Украину войска, Россия столкнется не только с сопротивлением регулярной армии. Она столкнется с широко развернутой сетью партизанских отрядов и диверсионных групп. Эти мобильные группы, на вооружении которых есть пулеметы, противотанковые гранатометы и минометы, смогут скрытно перемещаться по тылам российских войск и эффективно уничтожать технику и живую силу противника. Россия всегда предпочитала воевать грубой силой, не считаясь с потерями. В Афганистане тяжелая техника была по большей части бесполезно. В крохотной Чечне Россия теряла танки десятками, более легкую бронетехнику сотнями единиц. В Украине же потери будут в разы больше. Да, у Украины нет такой мощной авиации, как у России, и нарастить ее в ближайшем будущем нет возможности. Но для захвата территории самолеты не годятся. Для этого нужна пехота и танки, нужна сухопутная операция. А вот здесь в Украине есть чем ответить. Новые украинские танки «Оплот» и обновленные «Булаты» уже стали поступать в войска, а украинская противоснарядная защита танков – лучшая в мире. Ее давно и безуспешно пытаются скопировать российские оружейники. Новые украинские бронетранспортеры несут на себе вооружение, способное успешно уничтожать не только другие БТРы, но и любые танки. К тому же обороняться всегда в разы легче, чем наступать. Формируется национальная гвардия Украины, которая тоже будет сражаться против захватчиков. И если московские генералы думают, что против них выступят деморализованные солдаты и безвольные командиры, то они ошибаются. Прошла уже растерянность первых дней. Прошло недоумение, устранены пробелы в управлении войсками. На их место пришло понимание того, что Россия стала агрессором что военные российского народа пришли отбирать то, что не принадлежит им. Решимость защитников Украины растет с каждым часом. Им не нужна чужая земля, но и пяди своей они больше не отдадут никому. Россия думает прокрутить фин с очередным псевдореферендумом, но и это уже не получится. Правоохранительные органы Украины каждый день успешно пресекают попытки дестабилизации обстановки в стране. Кроме того, никто не отменял асимметричные ответные действия. У России много внутренних врагов, которые как только русский военный монстр начнет вязнуть в Украине, активизируют борьбу с Россией изнутри. Это и сепаратисты Северного Кавказа, и сепаратисты в Сибири, да и просто масса недовольных фашистским режимом Путина. Россия со всех сторон окружена недружественными ей государствами. Грузия, Китай, Япония. Каждая из них имеет свои территориальные претензии к Российской Федерации. Так что лучше русским думать о том, как свою страну сохранить, а не как чужое покорять.